Матвей ремонтирует свою машину, а папа чувствует себя как на курорте прямо. Да, Ест меня там. коктейлем угостили. А мы с Соней что тебе как чувствуем? Никак, походу. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять, а нам говорят, что Волга впадает в Каспийское море.